поднимай. Всем привет! Вы на канале Лидили. Привет, ребята! И сегодня мы открываем слаймы, да? Да. У нас есть вот такие интересные слаймы. Этот у нас меняет цвет. Его можно согревать в руках, и он будет менять цвет. Этот у нас... А это у нас кристальный, просто с блестками. Да, с блестками розовыми. А это там внутри у него настоящий огонь, потому что, смотрите, ребята. Да, оранжевый. здесь можно смешивать цвета. Здесь два цвета смешивать. Оранжевый и желтый. Да, посмотрим. Ну что, начнем с салатового, да? Да. Это Давай желтый. откроем его. Желтый, да. Опа. Вот он тут такой. Давай, лови, подставляй ручки, да. Нет, давай я сама. Давай, тяни его. А то он... Нет, смотри. А что это там? Ребята, там что-то есть. Да, тут какой-то шарик, да? Его нужно, он из двух цветов смешивается в один. Надо его мять и смешивать. Давай попробуем. Нет, давай вот оставим. Шарик? Да. Он там шарик с краской, по-моему, мне кажется, да? Да. Вот такой шарик с краской. Тут вот, смотри, тут второй цвет просто. Розовый. Да, точно, его надо достать. И сюда его вставляй. Цвет. Опа. И попробуй смешать. Должен получиться. Я думаю, почему-то какой цвет получится, как ты думаешь, Лян? Розовый. Нет, ну розовый. Оранжевый. Должен оранжевый получится, конечно. Как вулкан. Угу. А я думаю, что... Он пахнет. Пахнет? Дай Да. мне. Мама, может и это тоже пахнет? Ну, сейчас попробуем. Ох. Смотрите, ребята, как кровь на Хэллоуин. Можно кого-то там разыграть и сделать, как будто это кровь. Розовый буду открывать, а ты пока этот перемешивай, да? Мама, смотри, какой он заранцевый. Угу. Розовый написано чарующий, он с какими-то блестками и перламутром. Смотрите, ребят. Сейчас мы его вытащим. О, действительно, Лян, смотри, какой блестящий. Аж переливается. Тянется, да. И пахнет Клубникой пахнет. клубничкой, да. Блестящий и переливается. Вот. Мгм. Его еще можно надувать, да? Сейчас будем надувать. Попробуем их надуть. Давай пока откроем синий. Да, он за синенький стал. Вау. О, смотри, этот как тянется. О, я придумала, как и надо. Ну, Давай все это ладошками вот так сделаем. И это сделаем. И твой так. давай. Вот так. Давай расстраиваем вот так, чтобы вот такой большой резун. Давай. Ты синий тоже так же делай. Ой, а то он... Только не рви. И будем надувать палочками, Лян. Нет, а знаешь, как я надувала? Как ты надувала? В тот раз у меня был такой фиолетовый рисунок, меняющий цвет. Я вот так просто делала и все. На тебе трубочку. И я И попробую. вот так засунула. О, мама! Смотри! Есть! Во, Лян, смотри, я его поймала. Вот и что. Ой, Лян, мой за твой зацепился. Мама, а как я тебе один фокус покажу? Да. Отдай ему. Мама! Меня все цепится! О, ничего себе. Целая змеяка. Просто на стуле! Подожди! Нет, Лян, поднимай ее, поднимай. Бери фиолетовый сразу.
Опа. Все, забирай. Давай тянуть. Давай. Только аккуратно, чтобы длинная получилась. Опа. Нет, раз. Давай еще раз. Опа. Я сейчас все склею. Sit here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I'm about to do. Show your love. Sit here thinking of you. Maybe I'm. Ну что, ребят, понравился вам наш слайм? Обязательно пишите нам в комментариях, почему не получилось у нас надуть слайм. И пробовали ли вы надуть его? Если кто-то пробовал и знает, как надуть слайм, обязательно напишите нам. Мы тоже купим еще и снимем следующее видео, попробуем надуть по вашему рецепту, да? Да. Все, пока! Пока. Ну, я тебе сейчас покажу. А с глаза ты сними, покажу. Быстрее с него аккуратно. Нет, отойди, Лян. Вот так аккуратно. О,